Привет! Мы Даня и Маня, и наши вкусные и интересные приключения начинаются. Даня и Маня гуляли в парке и весело напевали песенку. И вдруг из кустов послышалось «Мяу, мяу». Даня и Маня остановились и прислушались. Из кустов вышел маленький котенок, он был совсем один. Даня и Маня присели и ласково погладили его. Котенок замурлыкал и прижался к ним. «Где же твоя мама?» Кс-кс-кс, кс-кс-кс. И появилась мама-кошка. Она забрала своего котенка с собой. Даня и Маня помахали им и улыбнулись. Даня и Маня любят животных, ведь забота делает мир добрее. Подписывайся на наш канал, а также поставь лайк и покажи это видео своим друзьям. Пока-пока!